Всем привет! Хотел вот заснять второй ролик про камин своими руками. Ну, сейчас покажу, что получилось. Сделали вот такую арочку, которую вот приклеили, эти кирпичики. И внутри вот что получилось. Вот эти кирпичики беленькие, вот из того материала, который в первом ролике был. Вот здесь они приклеены. Вот отсюда, вот с этой стороны видно хорошо. Они потом покрасятся. Я думаю, еще расшивку сделать, какой-нибудь темный цвет, чтобы выделить их. Еще вот хотел добавить по поводу имитации огня, как камины без огня. Сейчас покажу, как это будет выглядеть. Ну, сейчас светло, как бы плохо видно, но ночью это светится все намного прикольнее. Потом покажу конечный результат. Ну, в общем, и все. Я думаю, будет третье видео. Это будет видео завершающее, и там уже будет конечный результат. Всем до встречи, пока-пока.